Програму створено за підтримка народного депутата України Валерія Дубіля, президента благодійного фонду Європа. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В програмі школа для батьків. Кожної другої неділі травня світ відзначає День матері. І сьогодні у нашій програмі я пропоную вам поговорити про те, як це бути сучасною мамою. Веселка і ласкаве сонечко. Казкові друзі-звірята на маленькій подушці, веселий зайчик на фартушку і справжня українська вишиваночка. Всі ці речі зроблені дбайливими руками матусі для маленького синочка, який вже активно пізнає світ, радіє життю, щиро, з довірою дивиться навкруги, а ще дуже любить маму і тата. Юлія і Олександр довго чекали на появу у родині малюка. Цей непростий для молодого подружжя час для кожного став своєрідним випробуванням. Чоловік багато працював, робив кар'єру, а Юлія шукала сили, віри, гармонії у собі. Цей пошук привів до кардинальних змін у ставленні до себе, до власних бажань, до життя, до професії. Захопила творчість. Спочатку працювалося для себе, для близьких, рідних, а потім прийшло бажання ділитися власними уміннями, знаннями, а головне досвідом. Так вперше у Чернігові з'явилася студія, де жінки та дівчата за власним бажанням та покликом почали опановувати цікавий захоплюючий світ хедмейду рукоділля. А вже досвідчені майстрині знайшли цікаве товариство, клуб за покликанням та можливість ділитися власним досвідом. Були організовані майстер-класи одразу з декількох напрямків, і запрацювало захопленням з відданістю, так як і буває у справжньому мистецтві. Вже багато чернігівців знайомі з магазином студією Макош. Просто відвідування цього казкового місця вже подія. Директор цієї країни творчості та фантазії героїня нашої програми. Юлія Заїка сьогодні не тільки мама і любляча дружина. Вона ділова жінка, яка очолює молодіжне відділення міської ліги ділових і професійних жінок, однієї з найактивніших громадських організацій Чернігова. На сьогодні ліга налічує більш ста учасниць. У діяльності молодіжного відділення беруть участь. Молоді завзяті жінки сама Юлія розповіла нашій програмі, що, дякуючи цьому об'єднанню, здобула необхідні знання для організації власної справи, знайшла підтримку колег. Сьогодні на засіданнях ліги обговорюються питання загальноміського значення, розробляються заходи пов'язані з виховною, просвітницькою мистецькою діяльністю. Тож, шлях до власної справи це питання бажання, самоорганізації та готовності навчатися. А шлях до власної гармонії та родинного щастя це перш за все робота душі, свідомості та готовності дарувати. Можливо, саме так. Тож є в нашій студії сьогодні. Молода мама, любляча дружина, ділова жінка, директор студії Макош Юлія Заїка. Вітаю вас! Здравствуйте. Юлія, програма Школи для батьків. Почнемо з дитинства. Про що мріяла? ким хотіла стати у майбутньому вчителем, можливо, просто мамою, дружиною. Скільки хотіла мати діточок? Я, наприклад, завжди хотіла двох. Насчет двух деток это, наверное, стандартная мечта, скажем, каждой девочки. Это, наверное, еще игра в дочки матери в детстве, любимая наша игра, скажем так. Мы мечтали о красавце муже, и о двух детях, и обязательно мальчик и девочка. Вот. Ну, а относительно профессии, я мечтала стать педагогом. Если честно, наверное, где-то еще с детства закладывалось желание поделиться чем-то своим, да, какими-то знаниями, какими-то умениями, ну, в общем, чем-то делиться, вот, радостью, возможно. А творчество в твоем жизни — это реализация мрей, их продолжение? Вообще творчество в моей жизни было присуще всегда. Я очень много занималась рукоделием, и вязала, и вышивала, делала какие-то флористические композиции. Но все это было на уровне хобби. Вообще образование у меня экономическое. Я закончила сначала кооперативный техникум с красным дипломом и поступила на третий курс Института экономики и управления, бухгалтерский учет и аудит. Восемь лет работала главным бухгалтером в бюджетной сфере. Вот. Потом работала в сельском хозяйстве, в торговле. Вот. И мне очень нравится эта работа. И Люблю доводить что-то до идеального состояния, очень люблю точность, все эти моменты. Но вот в бухгалтерской работе мне не хватало движения, не хватало жизни, самореализации, скажем, вот этих вещей. В свободное время я занималась этим для себя, но э, все равно не могла себя полностью раскрыть и как-то самореализовать, скажем, до конца. А я к творчеству на профессию, на каком житевом этапе, це произошло? Заниматься, скажем, профессионально именно творчеством началось совершенно случайно. Мы приехали с мужем с отдыха. Вот, и самолет прилетел рано утром, и мужу надо было срочно на совещание в Киеве. Вот, и мы позвонили родственнице, и она говорит, о, Юль, ты знаешь, приезжай ко мне, я сейчас на таком классном занятии, тебе точно понравится это твое. Вот. И я попала на очень классный мастер-класс в Киеве. И настолько этим загорелась, настолько начала этим жить. И муж подтолкнул к тому, что, возможно, надо что-то поменять в своей жизни. Он видел мою увлеченность этим. И подтолкнул к тому, чтобы начать какое-то свое дело. А с чего начала справу? Я знаю, что за курсив и за маленькой комнатки. Да, мы стали искать офисное помещение. В общем-то, это довольно-таки сложный вопрос. В Чернингове найти что-то, какой-то вариант, скажем, еще более-менее бюджетный, потому что это только... Исток начало чего-то еще совсем неизвестного, скажем так, и как оно пойдет в Чернигове, и насколько нашим женщинам это будет интересно, будут ли они заниматься этим? Вот. Потому что я говорю, направление относительно нового на тот момент вообще новое, скажем, было да, и к этому как-то так осторожно относились. Мы сняли в офисном центре на проспекте Победы маленькую комнатку на втором этаже и стали проводить мастер-классы, занятия по нескольким направлениям. За какими? Тогда изначально у нас была базовая техника изготовления бижутерии, вышивка лентами, флористика. Вот. Ну, естественно, все материалы для творчества, которые надо, ну, необходимы в процессе работы. А какие техники рукоделия нашим женкам сподобались наибольше? Вообще, как бы, интересны все направления, и на данный момент уже очень много занятий, более 17 мастер-классов в разных направлениях, вот, и, в принципе, все зависит от того, что женщине по душе. То есть мы все очень разные, все очень индивидуальные. Кому-то более нравится скрупулезная какая-то мелкая работа, кому-то больше нравится быстрота процесса. Кто-то немножко боится добавить каких-то красок, кто-то наоборот максимально экспериментирует и ну, поражает там, у всех какой-то неординарностью, изысканностью и так далее. Почему начала заниматься именно творчеством, собственно говоря? Потому что творчество – это сущность женщины. То есть с покон веков как бы, женщины занимались каким-то рукоделием, каким-то творчеством. И это заряжает особой энергией все процессы абсолютно в женщине. Она по-другому выглядит, по-другому живет, по-другому реагирует на многие вещи. Юля, скажи, будь ласка, как женщинам может помочь заняться творчеству у сложных жизненных ситуациях, тобі в каких ситуациях, допомагає помогает творчество? Когда тяжело, когда сложно сосредоточиться, это как бы один вариант, да. Второй вариант, когда хочется создать какие-то необыкновенные вещи то есть нестандартные вот собственно говоря выйти за какие-то рамки вот, вот советские времена привели к тому что больше была какая-то такая вот серость в одежде одинаковость и вот эти стереотипы переходя из поколения в поколение сложили какие-то определенные рамки мне хотелось чтобы наши черниговские женщины смогли раскрыть себя с какой-то новой стороны добавили краски в жизни что ли может вот так сказать получали удовольствие от того, что они делают, как они это делают. В принципе, так как я уже говорила, женщина – существо очень творческое, Творчески можно подходить к любому вопросу, скажем, к любому делу. И главное это делать с любовью. Вот это самый важный момент. Юля, что тебе на відповідному этапе поддерживал человек, мы зрозуміли А зараз про материнство. Творчість це шлях до материнства, или вообще сначала было материнство, а потом творчество? Как все произошло? Вот, наверное, правильно вы говорите. Творчество это как путь к чему-то осознанному. Матвее у нас 8 месяцев сейчас. Он очень такой забавный, очень любимый, очень долгожданный. И вот, Длительный период времени у нас не получалось с ребенком. Вот, Собственно говоря, возможно то, что я поменяла вид деятельности, в корне изменила свое отношение как бы, к многим вещам, немножко отпустила ситуацию. И, ну... А еще отпустила страх, власть не переживает, хвылювания еще. Ну, страх, конечно, всегда присущ каждому человеку, в любом направлении жизни, сфере, скажем так, по любым вопросам. Но просто в каких-то ситуациях, возможно, самим что-то изменить, поменять как-то свое отношение свое видение что-то еще возможно но ну, вопрос ребенка это такой очень тяжелый вопрос и для меня был очень болезненный вот видимо всему в свое время свое место скажем так и я уверена что детей дает бог и вселенная распорядилась так что 8 месяцев назад у нас появился матвей сейчас воительности працювала, мабуть так довго не было или Лекари постоянно валой за состоянием твоего здоровья до последних дней, практически до самих родов, буквально там за 4 дня меня только уложили в больницу, можно сказать, уже насильно. Вот. Я была на работе, то есть с утра до вечера, практически не меняя графика, вот, очень активно. Какие техники ты выкладаешь? Изначально и по сегодняшний день я провожу базовые техники изготовления вежетерии. Проволочної техніки Юлія. Дякую за відповіді. А зараз, шановні та глядачі, відео екскурсія до магазину студії Макош все про творчість та захоплення. Прагнення до індивідуальності є в кожному з нас. Існує безліч способів самовираження, один з них рукоділля. У широкому сенсі хендмейд це цілий світ, величезна планета. Він вміщує у собі філософію і чіткий математичний розрахунок, натхнення і еродицію. Професійні художники, майстри і просто талановиті аматори творять унікальні речі, в яких міститься частка їх душі. Магазин студія Макош пропонує всім приєднатися до цього яскравого світу, стати творцем. Художником почути власні емоції, розкрити власні таланти. Вони безумовно є у кожного, просто треба наважитися зробити крок і спробувати. Всі відцінки природи, рослинного світу, кольорів та звуків тонко і мелодійно відгукуються у вашій душі. А можливо, ви тільки бажаєте розкрити для себе дивовижні життя у творчості. Тоді для вас різноманітні майстер-класи, квіти ручної роботи, бісерні техніки, вишивка шовковими стрічками, розпис по батіку. Ально красиві картини, красивого світу, дерева бажань, поруч з казковими створіннями. Будь-хто знайде у студії Макош справу для себе. Ви прагнете бути модною і стильною, тоді обирайте й опановуйте техніки з виготовлення біжутерії для вас. Майстер-класи з бісероплетіння, валяння, плетіння з дроту, виготовлення прикрас з полімерної глини. Широко представлені тут нові сучасні напрямки, наприклад, так званий декупаж На сьогоднішній день. дуже багато... девушек, женщин и мужчин тоже, собственно говоря, стали интересоваться этим направлением. Поэтому мы завезли профессиональные материалы для творчества, для декупажа немецких, итальянских, французских производителей, которые отличаются особой стойкостью, яркостью, устойчивостью, скажем, к внешним факторам. И, естественно, Вони визивають особливі емоції в процесі роботи. Декупаж це декоративна техніка по тканині, склу, дереву, що полягає у вирізуванні візерунків із різних матеріалів та наклеюванні їх на поверхню, що декорується. Ще одне з не цікавих напрямків – це мішки тедді. Це особа технологія, особливий вид пошива ігрушек. Милых созданий, движущиеся лапки, ручки, ножки, голова. У магазині Макош представлено всі необхідні матеріали для виготовлення іграшок шплінти, гранулят, оченята, спеціальні тканини від німецького виробника. Ще одна цікава техніка з виготовлення іграшок фелтінг валяння вовни. Це особлива техніка рукоділля, в процесі якої з вовни для валяння створюється малюнок на тканині, об'ємні іграшки, панно, декоративні елементи, предмети одягу або аксесуари. Тільки натуральна шерсть має здатність з у кожній речі, зробленої людиною, живе частинка її душі. І неважливо творить автор за власним натхненням або на замовлення, в будь-якому випадку він робить свою справу із задоволенням, інакше б і не займався цим. Кукли, цільди, мішки, теді, прикраси, пано, картини, посуд, аксесуари все, що зроблено з любов'ю, красиво. Тому поспішайте у світ фантазії, казки та творчості у магазин студію Макош за новими враженнями, самореалізацією та гарним настроєм. Ми продовжуємо нашу розмову про те, наскільки складно або легко бути сучасною мамою. Юлія, скільки відпочила від пологів, скільки дозволила собі відпочити від творчості? Після родов теж практично не була вдома. Три недели мы вот ну, практически дома были, но тем не менее приезжали иногда на работу, ну там буквально там, на часик, на на полтора, как получалось. Вот, а после мы смотреем вместе, работаем непосредственно в магазине. Такой у нас помощник маленький, поддержка такая. Вот, Вдохна... вдохновляет. вдохновляет, да, очень вдохновляет и Возможно, кто-то строго относится к тому, чтобы ребенка там не показывать, может, там первые годы, либо ну, какой-то период определенный. У меня сложилось так, что мне пришлось просто выйти на работу, потому что надо было заниматься, понятное дело, рабочими вопросами, заниматься творческими процессами. Ну, вот, поэтому мы совмещали приятное с полезным. Юлия, как и чем деточки занимаются у вас в студии? А вообще у нас детки занимаются с 4 лет, в зависимости от того, какое направление мы выбираем. Тестопластика, как бы вот с 4 лет можно детки, детки могут заниматься. Бюжутерные техники тоже можно заниматься с маленькими, просто подбираем разный уровень сложности, скажем, варьируем в зависимости от того, какая возрастная группа. Девочки, когда заходят в магазин, в принципе не только девочки, вообще вот эта женская половина наша, да, они когда попадают в магазин, они говорят, боже, мы попали в сказку, масса всяких бусинок, всяких элементов декоративных, материалов всяких для творчества, они просто все загораются. Вот сразу начинают, видимо, мысли работать совершенно в другом направлении, вот открывается та вот сущность, о которой мы говорим, настоящая наша сущность. В основном у нас мастер-классы проходят. Есть более углубленные восьмичасовые занятия, есть занятия, которые рассчитаны на более коротенькое время, потому что ребенок не выдерживает длительное время. Как бы надо смена обстановки, смена занятия, скажем так, чтобы ему было интереснее. Вот, делаем небольшие перерывы э, на чай кофе с угощениями. Если там детки так сугубо, конечно, чай кофе не предлагаем. Были такие моменты, когда творчество настолько вдохновляло и бурлило внутри детей, что они там и пели песни, и стихи рассказывали в ходе работы и делились какими-то моментами между собой, завязывались дружеские очень такие интересные отношения, то есть всякое бывает. Все детки очень разные, все требуют индивидуального подхода. Все изделия, какие делают, тоже совершенно разные, потому что у каждого свое видение одного и того же предмета. Каждый по-своему воспринимает мир. Ну и это очень здорово. Юлія, у нас є традиційне запитання у програмі, це поради батькам. Сьогодні я хочу, щоб ти порадила жінкам, які нас сьогодні дивляться, молодим матусям, які, можливо, хвилюються за власне професійне майбутнє, тим жінкам, які ще мріють стати мамами. Як досягти своєї мрії? Як стати щасливою, сучасною мамою і діловою жінкою? Наверное, відпустити страхи. Ну вот, они очень сильно мешают, это наши блоки внутренние. И попробовать сгармонизироваться. И, конечно же, раскрыть в себе любовь. Очень сильное такое чувство, очень важное в жизни женщины, это такая творческая черта характера, такой вот показатель, скажем так. Женщина очень сильная, когда ее любят, и очень слабая, когда любят, да. То есть важно, чтобы было все присуще. Надо отдавать для того, чтобы получать. Поэтому, наверное, творить добро, любить, радоваться жизни вот, и сгармонизировать свое внутреннее состояние. И тогда Вселенная, мне кажется, сама подскажет выход из любой ситуации и подскажет, что важно именно для женщины. Просто не бояться раскрыться. Ну, как бы Любое решение бывает очень сложно принять, но оно может в корне изменить э, твою жизнь. И то, как ты будешь относиться к этому, это уже, скажем, выбор человека. Важливо сважитися. Решишься ты, да. Значит, вообще, как бы есть такое высказывание Бода Шефера. Э, Глупо ищет в каждой возможности проблему, а умный в каждой проблеме видит возможность. То есть жизнь — это сплошные проблемы, и ну, это обязательный процесс жизненный, правильно? Но чем больше проблем, тем больше возможностей для, для роста, для продвижения, для принятия каких-то решений. То есть как бы просто не бояться пробовать и идти вперед. Юлия, дякую тебе за то, те, что была сегодня с нами и за отвертость. Мам, спасибо большое. Шановні телеглядачі, в будь-якій життєвій ситуації можливо знайти підтримку у коханні, у рідних, у друзях, а можливо знайти її у собі, у власній творчості, у власних талантах. Бажаю вам щастя і сміливості! І чекаю на зустріч з вами за тиждень у програмі Школа для батьків на телеканалі Дитиниць. Програму створено за підтримка народного депутата Украины Валерія Дубіля, президента благодійного фонду «Европа».